Всем привет, уважаемые зрители, подписчики моего канала, на связи Олег. Вот у нас будет такой влог, посвященный Советскому Союзу. Какие вещи были в советские времена. Вот, значит, в советские времена у меня были 3 железные дороги. Одна была еще Донском, когда мне было там сколько, 1,5 года. Папа привозил из Москвы. Вот, потом мама покупала за 15 рублей советских, когда мне было 5 лет. И последняя была Junior, фирма Пика. Вот. Значит, дело было так. Мы где-то гуляли. Вот, а мне было лет 11-12, точно не помню. 82 год это был. Вот. И, значит, я дедушку попросил купить зажигалку. А дедушка говорит, вот. Вот, мама, это там, говорит, мама, бабушка поехали в город, и посмотрит, что они там привезут. Вот они, это там, значит, дедушка говорит, вот смотри, бабушка с мамой идут. Я-то там, значит, помчался, а бабушка держала коробку такую огромную такую, там написано Junior, Пика. Я как гляну, железная дорога, ну ё-моё, я на 7-м небе счастье. Мы когда с этой дорогой, там, это там, она была такая вот, пульт подсоединяется, от сети включается, 220 вольт. Вот. Очень интересная была такая, ну, там паровоз, 2 вагончика. Потом это самое, было еще и вот этого приложения в виде шлагбаума там, мама покупала там, интересное такое. Вот. Вообще-то очень интересно было. Играть-то в эту железную дорогу, я играл почти до 17 лет. В эту железную дорогу. Очень классная была игрушка, такая прикольная была, вообще супер. Вот. И косметика. Мама и бабушка пользовались французскими духами. Бабушка пользовалась Красная Москва. Вот такие духи были. Потом мама, это там, значит, знакомая, вот мамины подруги, вот, пользовались такими духами, как Клима. Вот. В то время были тогда за 25 рублей было покупать невозможно, потому что это был дефицит. И ты привозили, то они там их тут же разбирали, потому что это настолько это были популярные французские духи, этого Клима. Потом еще были еще Черная магия, Турбулент, Гюрзе, Дривол. В то время, советское время, вот такая вот бутылочка, 15 мл, 40 рублей. Таким половиной 25, а 14 40. То я так вот купили бы это там, конечно, выгодно покупать вот это вот за 14 мл французские духи. Вот. Очень интересно. Моя мечта была вот накопить денег, и маме на 8 марта подарить. Что я и делала. Но подарил я другую. Вообще, деревья называется. А такой запах сирени, очень цветов тоже был. Очень такой прикольный такой запах. Это было в подростковом возрасте, в конце Советского Союза. Вот, 88-89 год это был. Вот. Очень интересно. Потом мой друг привозил еще поиграть, мне давали вот эту электронную
Погоди, такая рутка такая, электроника, ну погоди, очень интересная. А там флаг появляется. Я просто в эту игру буквально часами залипал. Представляете? Вот такое время было. Конец советского это было. Вот. Ну, это было очень интересно. Такие вещи. Потом у меня это было такое, как называется, оптик-монтаж тоже. ГДР такая игрушка, конструктор, кто там собирали вот эти вот всякие бинокль, микроскопы, подзорные трубы, там, это самое, монокулярные, театральные бинокли. Вот это все было тоже тогда, в то время было стоили такие приличные деньги, 17 рублей. Вот, помню точно. Очень хорошие были такие вот эти вот конструкторы. Классно было. Мне было очень приятно, когда вот это вот классно было. Она поставляла в такой чернильную такую упаковку, такой темно-розовая такая вот. Почти фиолетовая. Там написано вот эти вот всякие вот эти вот бинокли, там фотографировал микроскопы, называется оптик-монтаж. Интересно. А потом я еще покупал вот эти вот модели самолетов. Из фирмы тоже ГДР, вот эти вот пластикарт. Очень интересно было. Собирать, там были разные модели, Як-40, Ту-7 самолет стоял, потом Ми-21 истребитель. Вот потом двухмоторный Б-10, я не помню, какой-то был. Двухмоторный тоже был такой, тоже клеивал, собирали, вот ну, такое вот. Вот это в подростковом возрасте вот это вот увлекало. Вот. Так, а потом, когда вот в таком возрасте, когда, ну, таком более приличном, я стал увлекаться лего. Покупал наборы по 500 гривен, и даже больше. Вот. Когда-то я в то время работал, вот, зарабатывал деньги, я покупал. Без коробки, конечно, привозил мы пачками детали, там инструкции, собирал. Каждый отдельный контейнер там. Это показывал, очень интересно было лего. Это вообще, это было классно. Но у меня самое любимое было занятие, это сборка лего-конструктор. Конечно, это детский конструктор, но взрослым тоже он не помешает, потому что это может тоже очень полезное занятие, завораживает так вот, захватывает все, знаете, так вот, было очень интересно в то время. Потом, у меня еще были вот там вот приемники, магнитолы, Орионда называется, магнитола первая. Когда мне было там лет 12, покупали, потом это там, значит, это привозили сюда, Борисовский район, там куда-куда, было. А когда отдыхал в Борисовском районе, Килово, это Запрочевым, вот вы знали. Там очень интересно было это самое вот, отдыхать. Там была такая рыбалка, сумасшедшая была рыбалка. Театр там рыбалка, и мой покойный дед, и моя покойная мама, и отец, все. Буквально все. Увлекались этой рыбалкой. По 2, по 3 килограмма рыбы улова каждый день. Представляете? Это не то, что было вот сейчас. Вот пошел на рыбалку, наловил, надо. Папа там, вот это вот, поворчал, а потом это там, это надо говорить, надо крупную рыбу ловить, как я поймал карася.
напомню, очень хорошо. Такая рыбацкая удача была, все супер, я не знаю, это все было куда. А вот было в Барнинском районе, вот отдыхали. Потом, то у нас еще была, вот, у моего дяди была игрушка, называется Гарулек. Такой вид такой, вот это машинки всякие собирали, там, ездили там сюда, там, вот это все. Такая игрушка, она вообще стоила приличных денег, вот, и каждый хотел купить. Почувствовать себя водителем, там, туда-куда. Это была альтернативная вот этой железной дороги, которая вот эта вот пиковка, очень интересная была такая вот эта вот. Потом эти были змеи воздушные, я запускал. Тут прям очень хорошо летали, там все. Мы запускали вот на этом там, на клумбе там. Было очень интересно наблюдать, как а потом он помонтировал палец, что это просто его невозможно было просто достать. Плюнул, а потом пришел, а уже не сняли. Другие люди, представляете? Это стоит чуть-чуть копейки, не 2 рубля. 2 рубля стоит. Этот вот змей такой воздушный на нитке. Потом, ну, это была такая утка летающая, вертолет. Она вот так вот спусковую тройку, вот так вот лёгко там дёргает, и она вот так там летает. Что тоже было очень интересно. Летающая утка, это я это не помню. Она-то стоит 2 рубля 50 копеек, по-моему. Потом это мне были самолеты на Европе, которые летали, Ан-24, еще один самолет. Вот это стоило, такие русские стоили 90 копеек. Копеечные, были очень интересны. Вот такими игрушками мы и играли. Вот. Потом, ну что я хочу сказать, мы появился проигрыватель. Потом это там, в 90-й год папа из Эмирата проводил видеомагнитофон. Боже, какое счастье было, когда мы просиживали за видоком, вот брали кассеты, мы были, как и хоть, это мои порнографию, эротику, это там, из одежды проводил, блин, крутая такая штука была там. Вот это было не очень хорошо. Потом деньги у меня было. Вот Сега приставка была. Потом это там был геймбой там разные. Там это все. Вот это все игрушки я играл там в молодом возрасте. Мне было там лет на 30-35, вот так вот. Я был геймером, сумасшедшим просто. Вот такое, я вспоминаю то, что было в советское время. Какие игрушки были, какие там вещи были. Мама покупали вот эти вот машинки, которые вот эти вот, знаете, открывали всякие всевозможные. Вот это вот очень интересно. Такие вещи, такие вот. То есть, что у нас было. Моя тетрадь играла в куклу ГДРки, они сейчас сохранились. Представьте себе, сейчас вот на даче лежат. Сейчас вот это там играла с этим племянником, а сейчас она забросила, она художница, рисует, что... Ну, вот такое у нас сегодня видеоблог получился. Вот, и там рассказывал эти вот вещи, которые были в Советском Союзе, прикольные, очень хорошие вещи, блин. Я хочу вам пожелать самое главное, чтобы было только здоровье, чтобы все было хорошо. Никогда не пускайте руки
Я буду каждый раз об этом говорить. Особенно так касается инвалидов, которые вот имеют вот ограниченные возможности. Удачи всем вам. Пока.